Каждая девочка мечтает с детства использовать мамину косметику. И когда у нее появляется своя косметика, она хочет попробовать все и максимально ярко. Но я все же за то, чтобы использовать косметику грамотно. И сегодня я покажу оптимальный макияж для подростков. Но прежде чем я покажу макияж, обязательно подпишись на наш канал, поставь лайк и колокольчик, чтобы не пропустить следующие серии. У моей модели прекрасная кожа, но где-то есть небольшие воспаления, как и у всех подростков. И я буду использовать только консилер, который поможет точечно перекрыть воспаление, а также скрыть небольшие следы усталости под глазами. Таким образом, мне не нужно использовать тональное средство на все лицо. У меня уже идеальный холст. Сейчас не модно рисовать графичные, четкие брови. Достаточно просто придать направление и зафиксировать их, воспользуясь прозрачным гелем для бровей. Для глаз буду использовать новинку, кремовые тени и карандаш. Бежево-розовый оттенок наношу на все подвижное веко, а затем растушевываю с помощью пушистой кисти. Растушевываю круговыми движениями и немного удлиняю форму глаз. Теперь те же шаги проделываю еще раз. На обратной стороне этого продукта есть красивый золотой карандаш, с помощью которого я могу прорисовать стрелки. Такой макияж будет точно в тренде и он не будет слишком вечерним. Этот карандаш очень легко наносится и сразу отдает цвет. Рисовать стрелки – одно удовольствие. У моей модели красивые длинные ресницы, но прямые. А я хочу создать изгиб, поэтому использую тушь с облегченной формулой. И у меня осталась еще одна крутая новинка. Это кушон тинт для губ и щек. Он наносится с помощью аппликатора и создает абсолютно невесомое покрытие. На губах остается только цвет, а текстуру ты не чувствуешь. Этот же продукт наношу на щеки и растушевываю пальцами. Как видишь, макияж может быть не очень ярким. Используй несколько акцентов, и это будет смотреться очень круто. Пробуй, повторяй, и пиши в комментариях, делись своими успехами. До встречи в следующей серии.